Свобода выбора и достоинство человека выше всего, даже выше безопасности. Если вы готовы к таким правилам, значит, вы европейцы. Если вы не готовы, значит, вот, ну, в общем-то, приспособиться можно, чтобы вас не стреляли, было покушать, ну и любить кого-то было можно в любом в общем обществе, как бы найдете себе какое самое безопасное, как и жить. Я так жить не буду. Спасибо, вы готовы. Не считаете ли вы утопией, что в ближайшее время Украина может подняться на ноги сама, без никакой помощи каких-то ассоциаций, мощных стран? Э -э нет, не считаю. Во-первых, я не сказал, что без чьей-то помощи. Я сказал по-другому. Я сказал, если мы сами себе не поможем, то нам никто не поможет. Вот что я сказал. А вообще то помощь нужна. Просто помогает тем, кто хочет, чтобы помогли. Что я имею в виду? Я вам приведу несколько, один или два примера. Может быть, пример